на пост премьер-министра. Так тоже из них все-таки достоин быть премьер-министром. Поворачиваемся к залу. И голову не опускаем вниз. Гордо смотрим в глаза своим коллегам. На ком остановим выбор? На ком? Вроде. Ну не слышу. Давайте поднимайтесь, Я так считаю. А, ну, поздравить. Так, а вообще, давайте вот что еще две минуты, хоть помощники показывают, что время истекло, но хотя бы пару минут на вопрос. Потому что какая же это лекция, если лектор не проверил, а как усвоился материал да? и не выставил зачет? скажем, я хотел бы задать вашу аудиторию. Ну, прежде всего, конечно, кандидат. А как вы считаете, что правительство делает не так? Микрофон, микрофон. Вот, давайте, сюда, этот. Ну, Значит, она продавала Азарову э, энерговиробляющие заводы. Кому а продавала? Азарову. Ні, ні, апперто, вважаючи. Вона подала архетову енерговибляючі заводи. З одного боку, це є хороше, хороше рішення, тому що ми будемо поставляти випадку енергію і завдяки цьому ми будемо мати більше доходи. Но, с другой стороны, это не я, ну, какие-то решения, потому что если там на перспективу, мы очень много теряем. А что мы теряем? Прибытки, которые мы можем отримати в будущем. Что что? Прибытки, которые мы можем отемить в будущем от базы электроэнергии. У нас есть очень хороший потенциал. А вот соседняя ваша страна, Венгрия, да, мы В Венгрии есть, одна одна государственная Для вас отвечу. Так при процесс приватизации процесс неизбежен. И э, правительство объявило конкурс на приватизацию целого ряда компаний и продало определенный пакет акций. Вот на конкурсе кто пришел, кто предложил более выгодные условия, тот и купил. Если кто-то предложил другой Второе. Вот в самый сложный период времени для нас мы от приватизации получили 14 миллиардов гривен. Это очень большие деньги, без которых, и вот когда вы будете премьер-министром, вам придется тоже принимать тяжелые, непростые решения. Исключительно правильных решений не бывает любое решение можно найти и плюс этого решения и минус этого решения задача любого премьер-министра и правительства найти оптимальное решение